И она у нас уже целый год. Кто рад? А что ты на меня-то смотришь? А кто сказал, какой классный гроб? Давай домой заберем, на дороге валяем. Ну, а кто знал, что так все получится? Вот у меня богатырь знакомый 3 года на печи пролежал, хоть бы звуки издал. Дай давал он звуки, знаешь какие? А перфоратор можно вырубить! Да сколько можно говорить? Нет у нас никакого перфоратора! Так, кстати, подожди, ты же колдунья? Ну, Можешь ее расколдовать? расколдовать не могу. Я ведь не расколдуя. Колдовать могу. Что там у вас? Нужно ей голову отрубить. Она что головой пробит. Голову отрубит. И пробить нечего. Это ж математика. Да она ж умрет без головы! А ты за своей анатомией мою математику не лезь. Да не возьмет ее Елисей без башки-то! Попробуй так! Не-не-не-не, не возьмусь. Ой, Елисей едет! Как же нам ему нашу бабу втюхать? Нам втюхай, нам же втюхай. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч. Здравствуй, елочка, зеленая елочка. Здравствуй, здравствуй, богатырь. Здравствуй, здравствуй, богатырь. Где это рифмы, богатырь? На работе, богатырь. На работе, богатырь, среди стрессов и цейтноте, на работе, на работе. Да не обязательно нас стихами говорить. Что, правда? Есть свобода. Дай скорее, дай невесту мне скорее, чтобы стало веселей. Фу, блин, мышечная память. Где? Вот. Вот. Так. Так, телочка, так, да, да. Что-то какая-то она у вас страшненькая телочка. Страшненькая! Ты как не в сказке родился! Вон мужики, богатыри, ходят по болотам, жаб целуют, а телятам живет. Интересная колдунья. Жабы денег не берут, в отличие от некоторых. Умеет она что-нибудь вообще-то у вас или нет? Умеет, умеет. Все умеет. Ну что, давай, целуй и забирай. Как это целуют? У нас до свадьбы нельзя. Опачки. Проблемка. Так может хоть не в засос? Нет, Может, нижнюю губу? нет, нет, Может, лизнешь? нет. Ну тогда свадьба. Да что за путь такие? Не-не-не, ничего. У нас товар, у вас купец. Встречается романскайшая царевна. Это что, нас ведьма венчать будет, что ли? Конечно, мы же ж в ЗАГСе. И раб стихосложения, Елисей. Согласен ли ты, Елисей, терпеть свою невесту и горе, и печали, и в тишине, и в храпе? Согласен. А ты, а невесту никто не спрашивает. Объявляю вас мужем и женой. Первый брачный поцелуй. Долго я спала, Вот. Вот. храпела. Нет. Как нет? Стоп, все, свадьбы не будет. Моя храпела. Есть другая невеста? Есть!
Не может быть! Может. Такого не бывает! Что за год так изменилось? Бывает. В сказке все бывает. Как и в жизни. Целуют красивых, А женятся на умных.